31 жовтня в Слов'янському міськрайонному суді відбулось чергове засідання суду з адміністративним позовом благодійного фонду верховенства права України до слов'янського міського голови Вадима Ляха по визнанню протизаконної бездіяльність посадових осіб з питання організації консультацій з громадськістю міста з придбання ДК імені Леніна. Думки мешканців міста присутніх на засіданні з питання про необхідність придбання ДК Леніна і його вартості розділилися. Сума вартості ДК в розмірі близько 5 мільйонів гривень громад. не влаштовывает. Сегодня под стенами ДК на собралось много жителей города с и отстоять право на повернение ДК нашему місту. Сейчас тяжелое время, Украина растаскивается по кускам. Зачем же нам свое достояние, городское, такое прекрасное здание, которое нам очень нужно городу, не покупать, не забрать назад коммунальную собственность. Люди дорогие, хватит раздавать заводы, у нас уже ничего не осталось. Центр культурной, центр культуры, где будут наши дети развиваться, где будут люди отдыхать. Какие премьеры мы будем смотреть? Центр города. Это ДК единственное, без ступеней, доступное инвалидам, старикам, людям и мамочкам, всем. Меня больше затрагивает судьба самого здания. Все. Потому что это историческая ценность. И где еще мы столько концертов проводили здесь? Здесь только по несколько раз в год. Здесь были вовлечены все жители города, не только дети. Договор идет все. о том, что городу здание это действительно надо. Но вопрос о цене этого здания. Нельзя, нельзя покупать дороже, то, что стоит дешевле. Но это глупо. Эти деньги, которые разницу, можно потом в ремонт вложить этого здания. Ну так же их не делать, это не по-хозяйски. Подождите, ми не прийшли. мы не прийшли вот. за цену. А, а ми а мы ще раз говорим, що зараз пытаются общественников виставить то, що вони не хотять, щоб дикалініна була городським. Вот ми хотим, мы хотим, чтобы щоб Ленина осталась в городе. Діти з батьками наполегливо потребують повернення ДК місто, вигукуючи під його стінами, поверніть нам ДК. Ми займались тут 10 лет. і хотим заниматься. Я люблю свою страну. Ми всі любимо і хотим что мы нашли нам вернули. Мы здесь занимались и будем заниматься. Мы сюда пришли в 4 года, а дети еще есть, уже 17 лет. Наши еще дети, а уже внуки. И как это так забрать у города здание, выбросить детей на улицу? Что это такое? И когда это закончится? Кому это надо? Вы скажите, сколько инвесторов в город приходит, сколько? Все говорят, что мы поможем, мы поможем. Так почему же мы тогда ходим за 3-9 земель, танцевать, детей водим? А, а дети есть еще меньше, чем наши. По 4-5 по лет. Я хочу спросить у тех, кто хочет перекупить это здание, для чего следующий молельный дом сделать или мне э, отпускать грехи свои. Вот. А мне очень больно что отнимают, забирают, лишают детей будущего. Посмотрите, сколько талантов было здесь. Они защищали не только честь города, честь Украины, за рубежом известны. Это больно, когда забирают вот то, что принадлежит городу. Я люблю свой город и очень хочу, чтобы будущее было прекрасно. На заседании постоянной комиссии выступал Булгас и он даже не назвал никого. Он назвал покупщика на одну славянскую миску раду. Поэтому я не могу сказать, кто еще претендует на здание в центре города. Но я, моя принципиальная позиция, я ее не скрываю, и рассказывала в суде. Я считаю, что это здание должно быть в коммунальной собственности города или области. Понятно, что ДК Ленина в и в Донецк не переедет, оно все равно останется в городе Славянске. Буду делать все возможное для того, чтобы здесь занимались наши дети. Позывать Андрей Федорченко запевняет, что в Славянске есть и такие люди, которые относятся скептично до покупки владою ДК Ленина. то, что сейчас происходит, это именно то, о чем мы просили изначально в своем иске. Провести мероприятие с общественностью по определению необходимости покупки. Вот сейчас выступает 60 человек, 40-50, которые за покупку. В городе есть мнение, кто против. Лично я, например, поддерживаю вопрос покупки, вопрос только стоимости, не урегулирован, который можно урегулировать. Это ДК историческое здание. Его человек построил, подарил городу. Да, неужели же мы с вами допустим? Чтобы этот подарок, который служил людям многие десятилетия, сейчас. Сейчас кучка людей пытались не дать эти деньги заплатить за это здание. Оно должно остаться в городе Славянске, чтобы хозяином был наш исполком.